буран у нас сегодня. Сегодня 11 января 2018 год. Метет, фу, аж ничего не видно. Ужас, вон какие сугробы. Только вышла с подъезда. Вот, смотрите, это кошмар, домов не видно. Вон машину, тут 5 метров, а машину вообще даже не видно. Вот, чтобы подойти к машине, вот надо преодолеть препятствия. Ужас! В лицо дует, даже разговаривать, даже дышать не могу. О, сугробы. Да, так же стоят две машины. Цвета белого не видно. Бывает. Не, оно этот снимает. Вот такой вот у нас сегодня буран. Вон, машины позастревали. Он метет как. Фу. Вот такая шикарная погодка. Ветер в лицо, дышать тяжело. Метет так метет. Кошмар! Ужас! И чё, как выезжать-то будем? Был дом, нет дома. Замело. Ну вот, мы и застряли. Сейчас, дядь Коля, помогать буду. Сейчас. Хочу снять. Кошмар. Вот так вот. О, пальцы аж отмерзают. Кошмар. Вот. Сели. Ой, кошмар. Дядя Коля, возьмите перчатки. Дядя Коля, перчатки.
Спасибо большое. Ну-ка, посмотрите. Вот так вот зима у нас в Казахстане. Ой, спасибо, дядик. Вот она трасса, Астана, Щучье. Вообще ничего не видно. Вот, иду. Впереди машина застряла. Вот. Ой, кошмар. Фу, вообще ничего. Да что, там нету проезда? А вот еще одна машина стоит. Вот такая вот шикарная погода. Мост, да, мост. Ага. Мост. Что-то здесь уже вообще снега много. Там что-то, не знаю, вообще замело. Стоим под мостом, нам надо повернуть на Шортанды. И вот здесь намело, не можем пока проехать. Что, так сильно намело? А как выезжать будем? Ой, кошмар, тут целая пробка уже создалась. Да? А этот что, сломался, получается, да? Ой, кошмар. Что, думаешь, проедем? А дядя Коля тут? Здесь ничего, вот на повороте интересно, что будет. Он что, вперед, что ли, пошел? Осторожно, дядь Колю не сбей. Наш навигатор, да? Ну, вроде здесь, Жень, прочистили. Пусть садится. Дядь Коль, садитесь. Тут вроде прочистили. Садитесь. А вот мы едем же в машине. Вот стекла. Все замело. Ничего не видно. Вот. Вот так вот мы и едем, рулим слепую. Вот стекла какие. Такого бурана давно у нас не было. Вот. Шофер. А? Что, сели, да? Сейчас будем толкать. Ладно, давай сейчас.